Это не серьезно. Влад, ну, а, да. а, а, это Вася? Да, конечно. Так что вы сразу не сказали? Да, есть. Тут... Надо было сказать, чтобы вы завезли мне. Я тогда... Ваш... А у меня же ваш номер телефона да. есть. А, да, а он, он говорит, говорит я... я узнал, короче, говорит, тут женщину, которую я знал. Ну, думаю, ладно. Он говорит, передадите посылку. Я говорю, да передадим. А, Все. Не а сколько тут людей сейчас? Сто семьдесят чем-то. Да я думаю, хватит. Тут все равно больше 150 не приходит. А там посмотрим. Ну, если уже будут заканчиваться, те, кто потом под, подходят, тогда, ну, значит, по одной там на семью, там что, я не знаю, что. а, поздно. ну, давайте, пока что есть, то есть. Вы немножечко в ту сторону отойдите, а то тут получается у меня одни спины в основном. Мне надо, чтобы я... Угу. Это у нас было их 300, но в где-то меньше было. Да, просто чуть-чуть сейчас -чуть все, которые есть здесь, возьмут, а потом уже кому надо, кому-то передать тогда. Я понимаю, Аня. Я в том, что сказал, и вырут только, пока сейчас повыкал. Я тут. Я знаю. Есть, есть, но... А ну неси посылку, это у нас...

Сейчас пока на руки, а там видно будет. Да не только уехали. Ну, потому что те, которые здесь стоят, не получат, получается. А те, которые уехали, получат. Ну, так, ну это несерьезно. Если останется, конечно, получите. Останутся. Тут стоит больше 170 штук. Больше. Жалко. Сколько была, уехала? Ну, тут от нас тоже не все зависит. Там...

конечно. Не а а выкуп, куча да, потому что сейчас получится... Там он остается еще. Дадим еще, не, не переживайте. Конечно, вы не брали? Так берите. Нужно, а не можно. Я, Все. На кого? На себе. На Все, которые не получали, которые здесь были, вы получали, мужчины? А. Так, теперь что там? Вам на, на ту сторону надо. А мы же тут выдавали уже. Мы тут отдавали, да. Или, или не давали, я не помню. Давали мы вам витамины вот эти? Я не помню сам. Ну, это слюны мы когда приезжали, давали или нет? Мы нет, нет. А, нет, тогда давай. Да, тогда давай. Ну тогда вот этим, которые лежачие там основные пенсионерам, да? Хорошо, я думаю, будет справедливо. Да, да потом. До 25-го года, это хороший. Ну, ой. Простите.